Может быть, ты желаешь сделать что-нибудь еще? Можно выбрать только один. Только один. Тогда вперед. Вселенная обширная и полна далеких звезд. А я не видела их. Шашлычки! А? О? Не расстраивайся. Ты в хороших руках. Я купил твою обувь и теперь не могу ходить. Я требую компенсацию. Двойную. Не можешь ходить. Хорошая обувь только для хороших людей. Спроси-ка их. В космосе полно разных чудес. Почему ты выбрала именно это место? Потому что я дорожу им. Но оно не твое. Оно мое. Иди же.